Друзья и товарищи, подписчики и всякие, я вас буду удивлять. 5 ноября. Вот сейчас из таких старых козлов, вот он болтается, вообще ничего не держится, буду делать двухкомнатные номера фазанам. Зашью одну сторону, с той стороны перегородку, считай, вставлю и все. Снизу там кое-какие доски пришью, чтобы сверху была как жердочка и снизу как укрытие. Вот, в общем, что получилось. Нарастил еще немного по высоте. Вот он был какой. Стал, чтобы здесь был проход. Сверху жердочка стоит тут, значит. Укрытие такое. Вот так и здесь я нарастил. Из старых досок. Тут нормально, сантиметров 30, высота 25 точно есть. Вот такие. Вот будка. Туда поставил, вот им укрытие. И вон туда. Чтобы здесь был выход туда. И отсюда вон сюда выходы. Вот у них тут теперь уже много укрытий будет. Ну, одна сейчас хочет свалить. Бегает, пока ходил, он все-таки он убежал. Он где сугробы бегает, сейчас я его поймаю. Вот так. Фазан по кличке Бегунок решил податься на рывок. Под вишней сидит, у меня сачок. Ничего, он полетал, бама, кукушка. Ага. Все, засел. Вот и все, молодец. Молодец, не бойся, не бойся. Ладно, все. Вот, выпустил, которую поймал птичку. Все нормально, пересчитал, все на месте. Вот еще червей сколько накопал. Кукурузу им давал. Не валяется. Братела, братуха, братан. Братела, братуха, братан. Братела, братуха, братан. Лежит он, лежит. Ужин. Это ужин, брателла, братуха, братан. Гулик. Гулик, на, червячка ешь. На. Не хочешь? Будешь? Да на, вот с руки ешь. Оп, саечку тебе, оп. На, Гулик. Вон, ползет. Такой вот ужин у них. Молодец это. Это у нас очень их много сегодня. Погода хорошая, вот решил, уже сегодня раз давал. Мам, туда. Там собирает с пола тоже. На крышу закинул.
Также сюда положу. Сюда положу. В общем, вот такой вот ужин у них. Фазанчики. Вон тут уже новое укрытие. Запрыгнул сверху фазан. Самец. Сверху на укрытие. Вон лапы торчат под будкой, дальше за будкой. Кукурузу лопит. 1,5 метра от меня. Вот мой палец. Вот уже ближе. Меньше метра до нее. Вот взрослый вольер. Взрослые птицы. Родители тех охотничьих фазанов обыкновенных. Кукурузу им давал. Без червей. Справа бегунок, слева вот этот фазан, вожак главный. Сейчас наоборот слева бегунок. Вот они ходят. Вот в одном вольере, считай, живет 2 самца. Чтобы не расслаблялся один. Если что, ему была замена. Конкуренция, чтобы была. Когда один самец и 5 самок, это у него не есть хорошо. Самец с булки расслабляет и все. Вот на вольере сидит. На укрытии на новом самец. Ладно, сиди. Тут вот мед у них лежит. Такой вот закуток. Тут растет у меня мини-киви. Актинидия каламикта. Один сорт. Тут мальчик, тут девочка, другой сорт. Там девочка была. Зател. Продолжение следует.